Я приветствую вас, представители знака зодиака Телец. Прогноз Таро на 10 дней, на декаду с 10 по 20 февраля. Давайте узнаем подсказки карт на будущее. Что спешит в вашу жизнь? Каковы события ближайшего будущего и с чем это может быть связано? У нас сегодня две колоды. И по традиции на первой колоде Ленорман, мы достанем 4 карты. Узнать, в каких сферах жизни, может быть, будет какой-то прорыв, или какие вопросы вы сумеете решить, или вообще вот эти предстоящие 10 дней, чем вы будете активно заниматься. С другой стороны, заявлено, что спешит вашу жизнь, и, возможно, какая-то развязка или с чем-то вы определитесь, какая-то путаница уйдет из вашей жизни. А может быть и встреча, такое планетарно вполне может быть в период февраля. Итак, что спешит вашу жизнь, события будущего. Что спешит вашу жизнь. Узнаем с вами будущее, события вашей жизни, с чем это связано. Вторая колода. Мы достанем, дополним значение, и в эти 10 дней каковы неожиданности. И пусть это будут приятные сюрпризы для вас, мои дорогие. Что у вас исполнится или получится осуществить? В чем ваша сила? Или как высшие силы вам помогают, может быть, в какой-то сфере жизни решить ту или иную злободневную проблему. И мы посмотрим по основным сферам: дела, работы, бизнес, у кого-то учеба, у кого-то документы, финансы, энергия денег, личная жизнь, опять же, смотрим энергию. Достанем для вас карту совет, которую откроем в самом конце. Давайте узнавать, что же для вас предстоящие 10 дней. Карта якоря – прекрасная карта, и она нам говорит: а ты никуда не торопись. Сейчас время работает на тебя. И тут ты что-то ускорить не можешь. Когда выпадает якорь, это могут быть вопросы семьи, вашего места проживания или ваша работа. Значит, тут вот самый продуктивный период что-то продолжать, причем настойчиво. Ну, настойчивости уж кому-кому, а тельцам не занимать. И значит, мои дорогие тельцы, то, что вы поставите себе в план, у вас получится осуществить. Все идет своим чередом. Давайте откроем вторую карту. Может быть, это какой-то период. Но вы можете подводить и итоги. По аркану судьба, ну тут действительно все идет своим чередом. Аркан вообще крест, как бы, но это еще прообраз нашей судьбы. Где-то не торопиться будет важно потому, что могут быть предложения или будут, предположим, как новости в вашей жизни, или какая-то информация. Может быть, и вы ее сами ищете. И вот вам тут нужно пройти какой-то жизненный этап, не торопясь, и подмечая, что происходит вокруг вас. Может быть, это вы будете заняты кто-то, к примеру, да, вы хотите решить вопросы по части личной жизни. С учетом аркана якорь я не могу сказать, что быстро что-то прояснится, но постепенно все встанет на свои места. Мы здесь не перехитрим судьбу. И ваш знак зодиака, даже астрологически, с учетом того, что февраль, совсем недавно Уран, который находится в вашем знаке зодиака, он перешел из ретроградного в прямое движение. И это планета перемен, которая связывают иногда со словом разрушение. Да нет, Уран ничего не разрушает. Он скорее нас освобождает от какого-то балласта. Но подмечать какие-то, видимо, будут предпосылки. Или, может быть, через контакты с конкретным лицом могут проясниться некоторые вопросы. Вы сами должны с чем-то определиться настолько, чтобы не было сомнений. И поэтому, правда, не торопите судьбу. Здесь все свершится в свое время. Давайте посмотрим, что же третья карта. Может быть, это и хитрость чья-то, или кому-то вы не верите конкретно. Может быть, вы уже сталкивались с тем, что вас человек конкретный подводил или поступал как-то неожиданно. Были прежние договоренности, а потом он менял или пропадал, или как-то пытался вами манипулировать. И здесь может проходить любая сфера жизни, хоть личная жизнь, хоть, может быть, это вопросы работы. Вы просто не верите. Но, может быть, вот этот аркан якорь и аркан крест и говорит: телец, прежде чем для тебя что-то прояснится окончательно, или ты сделаешь какой-то вывод, ну, ты должен быть настолько в этом уверен, чтобы не было у тебя сожаления.
Здесь какая-то развилка судьбы, она присутствует. Либо мы идем по аркану крест, как бы обходя вот этот пьедестал, на котором установлен крест, мы идем дальше, к солнцу, либо же мы буквально на чем-то ставим крест, и на этом будет завершение. Но пока это неизвестно. Хотя я должна сказать, что телец кому-то не верит. Вот явно вас кто-то подводил. И, скорее всего, вам хочется прояснить эту ситуацию, чтобы уже начать новый жизненный этап. Но пока на этом отрезке жизни это вряд ли получится сделать. Вы можете это сделать через такое волевое решение, но сказать, что вы останетесь довольны, я не могу. Понятно, когда выпадает аркан леса, это вам нужно быть несколько хитрее. Подумайте, если вопрос лежит, допустим, в сфере отношений, в сфере отношений по работе, и у вас намечен какой-то важный разговор с руководителем, или пусть это ваш бизнес, вы с кем-то там какие-либо вопросы согласуете. Подумайте со стороны плюса, то есть каких-то ваших возможностей, хотели ли бы вы продолжать что-либо, и чем именно этот союз или отношения, как вы видите это продолжение. То есть ваши плюсы вы должны видеть четко. И также ваши минусы, чего вы не хотите, чтобы продолжилось в вашей жизни. Но, видимо, в этот период нужно подмечать, больше складываются обстоятельства или проявляются конкретные люди – именно в сторону плюс, когда вы будете готовы, может быть, к каким-то договорам, или когда вы будете готовы к перемирию, или когда вы будете готовы продолжать какое-то сотрудничество, или это все-таки больше в сторону минуса какая-то ситуация уходит, когда вы со временем определитесь и действительно на чем-то поставите крест. Это произойдет, но не в эти 10 дней. Давайте откроем следующую карту. Понимаете, тут как интересно у вас получается. Вроде бы есть тот персонаж, которому вы точно не верите. Вы уже и не ждете каких-то лавров, вы не ждете от этого человека каких-то бонусов, вы не ждете какой-то добропорядочности даже. Но и в то же время выпадает рядом аркан собака. И у кого-то это может означать вот такие противоречивые энергии в отношении конкретного человека. Не то нет, не то да. Не то я продолжаю что-то. И стало быть, карты будут говорить о том, что есть все-таки какой-то пункт, который может быть продолжен. Поэтому вот это перепутье, или мы как на развилке судьбы оказываемся, либо мы поставим в чем-то крест, либо мы пойдем дальше. Вот не в эти 10 дней. Правда, не торопитесь куда-то. Судьба может постепенно сама прояснять для вас какую-то обстановку. Что я имею в виду под этими словами? Для вас сейчас важно наблюдать, как проявляется конкретный человек. Или как партнер какой-то ключевой откликается на ваши чаяния, на ваши желания, на ваши предложения. Насколько он готов к совместному сотрудничеству и готов к продолжению этих самых отношений. Здесь любой практический вопрос, мои дорогие тельцы, решит либо через согласие, либо через договоренности. И в зависимости от этого вы будете делать выбор того, что по судьбе. Но пока, видимо, еще не в эти 10 дней. Но, видимо, еще и такой момент, как звезды, не прояснили для вас какой-то очень важный пункт вашей жизни, вашей судьбы. Но, повторюсь, тут произойдет все в свое время. Неожиданности. Богатство. Работай, у тебя все получится. Ну, правда, то, что я говорила, планетарно, как и первая половина февраля, для вас будет очень продуктивна по части заработков, а вторая половина февраля, она будет продуктивна более для личных взаимоотношений, личной жизни. Если мы условно разделим февраль, то вот как раз с 10 по 20 это где-то и получается момент перехода между прошлым и будущим, и какие-то вопросы могут проясниться. К примеру, вы можете в каком-то контексте продолжить сотрудничество, от чего-то отказаться. И личная жизнь у кого-то из вас может быть переведена в дружбу, партнерские отношения. И я такое тоже допускаю. Или, может быть, стоит на повестке обсуждение вопроса о создании семейного бизнеса. Но тоже не торопитесь. Просчитывайте, насколько ваш партнер по личной жизни готов или может иметь такие способности стать вам этим самым другом, вот как по аркану собака, который, ну, где-то
готов с вами смотреть в одном направлении. Получится ли создать, допустим, бизнес или личное дело, если мы говорим про семью, про пару. Но, безусловно, неожиданностях какой-то прорыв по деньгам может быть. Отчасти все же это по максимуму нам показывает десятка пентаклей. Это всегда получение денег, дохода, значит какой-то результат. Или буквально вы получаете деньги, или когда решится, может быть, ваш финансовый вопрос. Но в неожиданностях может быть еще благоприятный период, когда вы выруливаете по части финансов на обгон. Или какой-то ваш проект получает продвижение. Может быть и рост вашей популярности. У кого-то из вас, пусть этот аркан называется богатство, но, может быть, проясняются еще как неожиданность вопросы по части вашей недвижимости. Или, если вы хотели купить, но предварительно продать, значит, здесь тоже какой-то благоприятный момент для того, чтобы прояснить, что же я буду продавать, что я буду покупать или где. Вот вопрос «где» с учетом якоря тоже может стоять на повестке этих 10 дней. Поэтому не торопитесь. Все вас призывает к спокойствию. И даже если у вас кровь в жилах закипает от этого слова «спокойствие», но тем не менее, таковы энергии, они для вас благоприятны. Что у вас получится согласовать, осуществить? И это, кстати, нестойкое намерение, так называется семерка мечей. Вообще это называют еще и карта вора, хотя это значение нигде не прописано, но вы действительно, вот то, что мы с вами говорили долго по аркану Ленорман, по двум арканам, нестойкое намерение или нестойкое намерение в отношении конкретного человека, или сам человек какой-то непонятный, или не знаю, что от него ожидать. Раньше было все хорошо, но потом создалась какая-то ситуация, когда сомнения, причем такие конкретные, не то, что это где-то на уровне интуиции, а это был совершен какой-то не очень красивый жест или факт случился в ваших отношениях, и пусть это у кого-то в личной жизни, у кого-то это будет в партнерских отношениях. В конечном итоге вы действительно кому-то не верите, и карта вас призывает. В чем ваша сила, мы спросили. Вторая карта Таро. В чем ваш успех или что у вас получится осуществить. Пусть не в этой колоде карт, в другой колоде, но есть еще и такая сигнификация этой карты – забрать свое. Вот ваша сила – забрать свое. Значит, какой-то итог от сложившихся отношений. И вот неважно, по поводу каких отношений нам раскрывали события карты Ленорман. У кого-то личная жизнь, у кого-то партнерские отношения по бизнесу, у кого-то все вместе переплелось. Так вот, вы действительно кому-то не верите. Но, видимо, из этих отношений, я не побоюсь, может быть, не очень красивое выражение, но словно нужно забрать свое, не остаться с минусом каким-то. И в этом ваша сила. Поэтому для этого не торопитесь куда-то. Позвольте ситуации развиваться самой по себе. Но будьте внимательны, потому что действительно нестойкое намерение. Вот этот какой-то баланс, который, может быть, как важное решение сейчас принимает человек, в какую сторону я пойду, на что я соглашусь. Или он обдумывает какой-то свой хитрый план на самом деле. И вы это где-то можете тоже ведь предчувствовать. Но пока оставайтесь верны собственным принципам и берегите себя. Будьте внимательны к финансам. Быть финансово состоятельным. Деньги есть, деньги будут. Но каким образом вы будете тратить? Или, мои дорогие тельцы, что вам помогает? Заначка вам помогает. Когда есть какая-то сумма, о которой не знает никто. Но и вообще, по части денежных средств не распыляйте. Будьте внимательны или перепроверьте пароли аккаунтов. Будьте внимательным к электронным платежным системам. Помните, что фишинг процветает. И то, что приходит на вашу, может быть, почту, Gmail, вы тоже должны перепроверять, прежде чем пойти по какой-то ссылке. Проверьте, откуда эта ссылка. Одним словом, береженого Бог бережет. Не торопитесь. Дела, работа, бизнес. Так или иначе, у вас все равно идет прогресс. По работе, по деньгам, мои дорогие тельцы, у вас определенный прогресс. По вашим делам. Тут могут быть какие-то возможности. У кого-то это по документам, новый вариант оформления документов, или вы увидите таковые возможности решения конкретного вопроса. Для кого-то из вас возможность переключиться на обучение. Обучение чему-то. Кто-то, может быть, пойдет финансовую грамотность изучать или какие-нибудь блокчейны, к примеру, да, кто-то из вас будет
осваивать новое ремесло, новое творчество или таким образом, чтобы к вам деньги приходили из разных источников. Для вас это будет очень актуальный момент. Поэтому вполне вероятно, вы чему-то учитесь. Но вы еще и сдаете экзамен. У кого-то совпадет буквально с сессией, или когда вы закончили курсы, вам нужно получить сертификат, или кто-то начнет, наоборот, эти курсы. Вы телец чем-то занят. Тельцу некогда скучать. Много направлений, и даже если, в принципе, что-то еще скрипит, вроде бы едет, но скрипит, или с чем-то вы не определились. У вас есть другая какая-то стезя, направление, куда вы готовы приложить свои усилия. И именно там, где-то это больше дела, работа, бизнес, деньги. Там вас ожидает как и прогресс, так и намечаются новые какие-то варианты или предложения. Или это то, что вы надумаете менять сами. И тоже будет прогресс. Давайте посмотрим деньги. Король жезлов. Тут главное не поддаться импульсу. Тут главное не поддаться на какие-то уговоры. И все то, что я сказала по вот семерке мечей, примите к сведению. И все то, что я сказала по карте богатства, кстати, тоже. Мне нечего добавить. Но король жезлов, харизматичный лидер, здесь может быть какое-то заманчивое предложение. Поэтому просчитывайте все заманчивые предложения. Но здесь может быть разве что со знаком плюс ваше заманчивое предложение. То есть как бы вы хотели бы что-то осуществить. И если это, мои дорогие тельцы, исходит именно от вашего какого-то решения, вот это нужно проработать детально. Но проработать детально, никуда не торопиться опять же. Ведь король жезлов– это неспешная карта. Он никуда не спешит. Это есть определенный азарт, огонь, когда нам нравится чем-то заниматься. Или мы хотим что-то прояснить, или мы хотим увеличить доход. Эта карта будет перекликаться с обучением предыдущей картой. Пусть она называется здесь «реальная работа», но по сути это тройка пентаклей, момент перехода между прошлым и будущим. Так вот, прежде чем мы войдем в это будущее, нам нужно либо что-то изучить, или какой-то вопрос должен быть прояснен нами наверняка. Мы можем задумать новые виды работы или какой-то дополнительный доход. И тогда это тоже нужно изучить. Поэтому внимательным быть, как и к деньгам, я сказала, создать, может быть, правда, подушку безопасности или буквально заначку и продвигать именно свои проекты, мои дорогие, не теряя времени даром. Личная жизнь. В этой колоде это карта отвергнутого успеха. Но вообще это когда действительно вы на выборе. Вот выбор. С одной стороны лиса, с другой стороны собака. У кого-то проиграются вопросы личной жизни. С одной стороны, меня уже все достало. С другой стороны, все-таки есть какой-то пункт, который, ну, еще вас удерживает. И здесь у каждого по-своему. И вы всерьез уже, мои дорогие тельцы, можете думать, а не прекратить ли вот эту какую-то продолжающуюся мелодию, которая вам набила оскомину. Есть то, что хочется оставить позади. Есть то, о чем не хочется даже думать и вспоминать. И эти силы, они будут очень активно на вас воздействовать. Это, с одной стороны, хорошо. Потому что вы, всегда мы, это восьмерка кубков, мы ищем выход. И мы его находим. Мы в этот период, когда выпадает эта карта, мы становимся реалистами. И нам тут сложно замылить глаза, или нам рассказать какие-то заоблачные высоты, дать какие-то неопределенные обещания, или нас словно в подвешенное состояние из-за этих обещаний вергнуть, или создать двойственные отношения. Нет, вы здесь дважды, трижды реалисты, и где-то вы уже стоите на пороге, чтобы или уйти, или как-то изменить свою жизнь. Здесь, опять же, будет у каждого по-своему. То, что я говорила по аркану крест. Либо мы идем дальше, но это тогда подразумевается какое-то обновление или решение конкретное того вопроса или того пункта вопроса, который вас не устраивает. Либо мы решаем таки, как-то находим согласие, и мы продолжаем вместе. Но энергии таковы, что вы уже ищете новое направление или смотрите вперед. Конечно, если это проигрывается, когда вы приходите к выводу, что да, мы продолжаем наши отношения, то здесь все равно есть какой-то пункт, когда, ну, вы можете сомневаться. И кто-то из вас, тогда карта будет говорить,
можете произвести очень глубокие разговоры. Это будет очень необходимо, потому что те отношения, даже если вы принимаете решение, да, мы остаемся вместе, к примеру, да, или вы, допустим, один или одна, и вы бы хотели тоже это как-то изменить. Прежнее состояние, о чем передает нам карта, мне уже надоело. Тогда это должно быть кардинально что-то новое. И поэтому, даже если, к примеру, у кого-то это касается примирения, но это обновление тогда будет отношений, совсем в другом каком-то фарватере. Это другое отношение двух людей, когда, с одной стороны, не вспоминаем былое, но и с другой стороны, вот тот факт, который случился или произошел, из-за чего вот эта подвисшая ситуация, может быть, создалась, или создался сам по себе факт, что хочется прекратить что-то, то здесь нужно подойти к этому очень здраво. А для тех, кто один или одна, может быть и вправду, нужно подумать конкретно о том, что чтобы завершить ваше одиночество. И такое я могу предположить. И тогда лучшее время наметить себе стратегию. Каким образом расширить круг общения, где найти или каким образом встретить того человека, который вам по судьбе. Опять же, неспешно, потому что тут могут проходить и даже астрологически такие знакомства, которые к вам могут приводить людей из другого как будто социума или из тех людей, которых прежде не было в вашем окружении. И тогда расширение контактов вам будет тоже помогать. Кто знает, может кто-то отправится на курсы и познакомится. Но это я так, не для всех, но тем не менее. Давайте карту совет. Мои дорогие тельцы, у вас нет ничего невозможного. Карта мага. И, наверное, вы как маги. Маг, он хладнокровен. Кстати, маг большой материалист. Потому что даже то, что мы называем возвышенное и земное, или из области непонятного, из области иррационального, то, что, или в то, что никто не верит, маг таки создает в реальности. Вот для вас, даже пусть на вас, допустим, никто не верит, или вам кто-то в этот период говорит не самые приятные вещи – оставайтесь верны себе. У вас очень сильная позиция. Кто-то это чувствует, вашу силу, и пытается вас, возможно, подавлять. Вы где-то сопротивляетесь. Но, знаете, не спорьте. Оставьте человеку то, что он думает. Или то, что он готов продолжать. Потому что еще пройдет какое-то количество времени, и действительно, тут тайное станет явным, все прояснится, судьба находит выход. Но ваша сила или ее надо сохранять. Это ваша основная задача. У вас нет ничего невозможного. Вам только стоит захотеть, как магу. И помните, в ментальности сначала рождаются наши идеи, желания, а потом просто переложить на практику, создать какой-то тезис, какой готовы действовать. И у вас обязательно сбудутся ваши мечты, ваши желания. И вы будете счастливы. Но, может быть, какой-то предыдущий период, и астрологически это может быть в 2025 году, когда первая половина года будет больше вами, ну, как бы проработана, посвящена вопросам денег, заработков, вашей популярности или каких-то новых проектов. А вторая половина может для вас означать как раз, когда нужно уделить внимание личной жизни. Но мы абсолютно, конечно, разные все, но в ваших руках, в вашем интеллекте буквально сила. Поэтому доверяйте себе, будьте добрее к самим себе, успевайте отдыхать. Перекладывайте на себя, мои дорогие тельцы, и будьте счастливы, будьте любимы всегда.